Nissan X-Trail 2011 года выпуска. Двигатель 2-литровый, по-моему. Ну, как бы не суть. Смысл в чем? Смотрим. Достаем катушку первого цилиндра. Сухо. Достаем катушку второго цилиндра. Зелененький антифриз. Видите? Достаем катушку третьего цилиндра. Такая же самая история. В колодце присутствует антифриз. Вопрос. Откуда он там взялся? В четвертом цилиндре свеча сухая, антифриза нет. Вот такая вот проблема. Сейчас будем разбираться. Для того, чтобы подобраться к свечным колодцам, вытащить катушки, необходимо снять впускной коллектор, потому что он закрывает все это дело. И вот так он выглядит. На двигателе он устанавливается вот таким образом и закрывает катушки. Также была снята дроссельная заслонка, патрубок. В общем, разбираем все потихоньку и разбираемся с данной проблемой. Давайте попробуем вытащить щуп и посмотреть, возможно, на нем будет присутствовать какая-то эмульсия. Масло как будто бы чистое, эмульсия не замечена. Хорошо. Открутим крышку маслозаливной горловины и посмотрим, что происходит там. Тоже сухо. Никаких посторонних жидкостей и примесей не обнаружено. Очень странно на самом деле. Ну а прежде чем продолжить, я хотел бы порекомендовать вам канал Розов Драйв. Дмитрий снимает ролики про поиск, покупку, ремонт брошенных и битых автомобилей, а также занимается утилизацией автохлама и рассказывает об особенностях некоторых эксклюзивных автомобилей. Это интересно, потому что история поиска и приобретения каждого автомобиля и их дальнейшая судьба максимально разные. Давайте поддержим его канал подпиской, лайком и длинным комментарием. Ну а я продолжаю. Сняли на Nissan ГБЦ. Ну, для этого пришлось снять переднюю крышку, распредвалы, опоры. В общем, много всего разобрать. Давайте с первым делом посмотрим то, что происходит под капотом. Здесь, в принципе, никаких нареканий нет. Прокладка целая. Антифриз сюда попал, потому что мы его с блока не слили. Сняли ГБЦ, естественно, все это залило. Объясню, каким образом попадает охлаждающая жидкость в свечные колодцы. Смотрите, где резьба под свечи, вернее, за резьбой под свечи, проходит рубашка системы охлаждения. Стенки очень тоненькие, и когда свечи перетягиваются, появляются микротрещины, и антифриз начинает идти в свечные колодцы. В нашем случае свечной колодец второго и третьего цилиндров. Скажу небольшую предысторию. Владельцу заменили свечи зажигания. Спустя 2 недели стала уходить охлаждающая жидкость. В общем, стали диагностировать и обнаружили следующее. То, что свечные колодцы заполнены охлаждающей жидкостью. Сделали опрессовку системы охлаждения. В итоге давление в системе охлаждения уходило, и уходило оно сюда, в свечные колодцы. Человек поставил автомобиль в отстойник, подкопил денег и решил менять ГБЦ. Собственно, автомобиль был привезен к нам на эвакуаторе. Мы его разобрали. Сейчас будем искать ГБЦ и устанавливать ее на этот автомобиль, потому что по-другому с этой проблемой не справиться. Кстати, на этом цилиндре, сейчас попытаюсь вам показать, по-моему, видно одну из трещин. Если фокус получится у меня настроить, вот. Вот слева, видите, от резьбы, что происходит? Мне кажется, что это трещина. Еще немножко увеличим. Ну, я думаю, самые внимательные ее заметят. Вот она по центру кадра. Похоже на трещину? Похоже. Во втором цилиндре что происходит? Во втором цилиндре, ну, по крайней мере, я ничего не вижу. Но трещина есть, потому что охлаждайка уходила в этот свечной колодец тоже. Поэтому... Сейчас
Собираем все запчасти, упаковываем их в коробочки, все болтики, подушки, в общем, все то, что разобрали. Автомобиль выкатываем на улицу, ставим его в отстойник. Владелец ищет ГБЦ, и мы ее устанавливаем на двигатель. Устанавливаем, запускаем, проверяем. В общем, все как полагается. Ну а пока буду заниматься Audi TT. Жалоба владельца на посторонние звуки при повороте руля. Дословно почитаю то, что написано в заказ-наряде. Скрип при повороте рулевого колеса. В общем, сейчас подымем и будем делать диагностику. Стал поднимать Audi, не успела она оторваться от земли, услышал сзади какие-то посторонние звуки. Сейчас подошел, присмотрелся, думал, может быть лапа соскочила, либо глушитель отвалился. И наблюдаю следующую картину. Видите, что происходит с пружиной? С задней левой. Она отломана. Она отпала. В общем, сейчас буду поднимать выше и смотреть все остальное. Так, а с этой пружиной что? Ну, вроде бы целая, по крайней мере, на первый взгляд. Тоже все ржавое. Это, конечно, ужас. Ладно, диагностируем дальше. В итоге пружин в наличии нет. Оригинальные стоят порядка 30 тысяч рублей за штуку. Не знаю, какие-то ценники, на мой взгляд, неадекватные. Аналоги стоят порядка 7 тысяч за одну пружину. И ждать их 3 дня. Соответственно, сейчас мы опускаем автомобиль и ставим его в отстойник. Сейчас снимал заднее правое колесо, разрабатывал механизм ручника, потому что лапка назад не возвращалась. И колесо подклинивало. Сейчас механизм работает, и лапка возвращается назад. А эту пружину пока поставили на место. В таком состоянии одна из свечей на Ниссане. Вы верите, то, что она новая? Мне почему-то не очень верится, что ее меняли вообще. Либо же антифриз сыграл свою роль в этой ситуации, и свеча так заржавела. На самом деле очень странно и не совсем понятно. Спустя несколько дней на X-Trail привезли запчасти. Новую-старую ГБЦ. Ребята фрезернули плоскость, притерли клапана. Видно то, что они все подписаны. Все везде почищено. Также ничего не видно. В общем, окна тоже все по максимуму вычищены, насколько это было возможно. Но в любом случае мы эту головку будем еще мыть перед установкой. Так, сейчас я ее переверну, покажу. Также были отрегулированы зазоры в приводе клапанов, потому что здесь стоят стаканчики. Все эти стаканчики разной толщины. С помощью них регулируется зазор. Снова придется снимать постель распредвалов, потому что хоть зазоры и отрегулированы, хотя это все и собрано, к болтам крепления ГБЦ будет не подобраться, потому что их закрывают распредвалы. Это первое. Второе. Постель нужно будет клеить на локтайт. В каком-то из видео кто-то писал, что вы колхозники, вы пользуетесь красным герметиком и так далее и тому подобное. Это не красный герметик. Еще писали то, что мы якобы экономим прокладки. Мы не экономим прокладки, это специальный герметик, который используется в таких местах. Потому что если сюда поставить прокладку, либо же использовать обычный герметик, то скорее всего, не скорее всего, а точно давление будет теряться. Поэтому иногда в комментариях, пожалуйста, если в чем-то не понимаете, то не пишите чушь, потому что бывают такие умельцы, которые, по всей видимости, сами ничего не знают, но пытаются дать какие-то не совсем дельные советы.
никакие прокладки мы не экономим. Там, где прокладки должны стоять, мы их туда ставим. Там, где прокладки с завода не ставятся, мы туда, естественно, ничего не ставим. А используем те технические жидкости, те средства, там, герметики и так далее и тому подобное, которые предусмотрены в тех или иных узлах. Так, а теперь здесь необходимо подготовить плоскость блока к установке ГБЦ, новой прокладки, вымыть цилиндры, все везде немножко почистить от нагара, счистить вот эту старую прокладку, а вернее остатки прокладки, немножко все ополоснуть и подготовить к установке ГБЦ. А тем временем решил заменить передние тормозные колодки на своем мотоцикле. Ну, делаю я это не зря, потому что накладок практически не осталось. Здесь появилась посередине трещина. Ну, наружная колодка, внутренняя. Около миллиметра еще остаток накладки. В общем, сейчас обслуживаю суппорт, поршеньки, направляющие пальцы и собираю все назад с новыми колодками, естественно. Подумал, что трещина, какая-то царапина здесь. Также крышку залили двумя видами раскоксовки: обычной жидкой и пенной. Хотим сравнить, какая лучше возьмет вот этот нагар. Ну, видно то, что очищается. Сейчас вы начнете писать в комментариях, нужно было залить все это дело азелитом. К сожалению, а может быть, к счастью, у нас его нет. Решили сразу сделать раскоксовку. Владелец попросил. Залили в цилиндры раскоксовочку. Дадим ей постоять, пока все чистим, моем. Потом сольем масло. Возможно, даже снимем поддон. И все отмоем. Причем, смотрите, в этих цилиндрах уровень еще более-менее держится, а с первого цилиндра раскоксовка ушла. Скорее всего, колечком там уже не очень хорошо. Хотя, если смотреть цилиндры, на них как бы особых повреждений не замечено. Задиров нет. Правда, они немножко лысоватые уже, но это можно списать на пробег. Давайте посмотрим, что у нас происходит с поршнями. Ну, слушайте, раскоксовка, по крайней мере, сверху поршни отмыла. Не знаю, помогло ли это кольцам и были ли они залегшими. Это уже вопрос другой. В общем, сейчас выкачиваем отсюда остатки раскоксовки. Все это промываем, продуваем. Так, ну здесь все понятно. Давайте посмотрим на крышку. Пенная раскоксовка отмывает. Вот прекрасно видно. Ну, причем не все. Да и обычная тоже работает. Подготовили блок к установке ГБЦ. Поставили на место прокладку. На прокладке, смотрю, даже есть дата. 29 декабря 2020 года. Ну, как бы на ее функции это не повлияет никаким образом. Поэтому сейчас аккуратненько будем внедрять сюда ГБЦ. Делается это вдвоем, потому что одному неудобно. Можно где-то что-то зацепить. В общем, помучиться. Поэтому сейчас берем вдвоем ГБЦ и ставим ее на свое штатное место. Сборка Nissan потихонечку идет. Уже установили цепь газораспределительного механизма. Чеку с натяжителя не выдергивали. Также поставили цепь масляного насоса. Она ставится по меткам. Видите, здесь темное звено. Темное звено по рисочке. Потом также на этой шестерне есть меточка. И на цепи ГРМ метка. И сверху на распредвалах, на шестернях, также есть две метки. Здесь у нас лежат старые запчасти.
ГБЦ. Забыл упомянуть то, что меняются все болты, такие как болты ГБЦ, потому что они считаются одноразовыми, и бывает такое, что они вытягиваются, и может получиться так, что болт как будто бы будет затянут, а головка по факту не будет протянута. Старый натяжитель, 2 цепочки. Смотрите, какая выработка на шестернях. Сейчас попытаюсь вам ее показать. Видите? Такая же выработка на этой шестерне. Присутствуют вот такие риски. И здесь натяжитель цепи масляного насоса. Также будем менять один патрубок и проверять остальные, потому что смотрите, что с ним произошло. Внутри, ну, видно то, что он раздулся, он стал как бочонок, и внутри он весь потрескался. Вот сейчас это хорошо видно. Видите трещины? Это не есть хорошо. Здесь кое-какие запчасти, такие как башмаки. Вот, кстати, старые болты крепления ГБЦ, прокладка клапанной крышки и еще кое-какие запчасти. В общем, сейчас все это нужно будет потихонечку собирать в кучу, предварительно подготовив и промыв. Как я сказал ранее, между делом загнал свой мотоцикл, заменил передние тормозные колодки, сделал профилактику переднего суппорта, все везде почистил, помыл цепь, смазал ее. Уже начинает на улице теплеть, иногда езжу на работу на мотоцикле. Опять же, если позволяет погода. Ну, как-то май начался на самом деле не очень хорошо, в плане того, что погода еще стабильной и теплой нет. По крайней мере, в нашем регионе. А хотелось бы уже тепла, солнца. Ладно, это было такое маленькое лирическое отступление. Как говорится, разговаривать в кавычках, не мешки ворочать. Двигатель сейчас находится у нас в таком состоянии. Поставили на место переднюю крышку, клапанную крышку, форсунки. Осталось установить впускной коллектор, закрутить свечи с нужным усилием. Напоминаю, грубо говоря, эту головку испортили тем, что перетянули свечи. В свечные колодцы пошел антифриз. Поэтому сейчас с этим делом нужно быть очень аккуратным. Одни эмоции. Свечи тянутся динамометрическим ключом. В автодате написано усилие 20 ньютон-метров. Мы его делаем немножко меньше. 18-19. Дабы перестраховаться. Потому что, если честно, действительно страшно. Сейчас опять в комментариях напишут по поводу того, что намазали все красным герметиком, колхозный гараж там и так далее. Ребят, это локтайт, это не красный абровский герметик. Вот это можно просто взять, отсюда тряпочкой стереть. Да, вот. Не в целях рекламы, просто в целях ознакомления. Вот так он выглядит. Давайте немножко расскажу о принципе работы локтайта. Вот смотрите, к примеру. Постель посажена уже давно, но локтайт по-прежнему не высох. Он работает в таком виде. Фиксатор резьбы локтайт – это однокомпонентный аэробный продукт, который полностью заполняет пространство между поверхностями резьбы. В условиях отсутствия воздуха при контакте с металлом образуется жесткая пластмасса. Это не только предотвращает любое движение между резьбой, а также герметизирует соединение. Поэтому, в общем, как-то так. Я надеюсь, вы меня поняли, и этот вопрос уже будет закрыт, и больше вы не будете писать про колхозный гараж и так далее и тому подобное. Собрали Nissan, выгнали его на улицу, прогреваем, проверяем. Снизу посмотрели, нигде ничего не подтекает, двигатель работает хорошо. Сейчас ждем включения вентиляторов, и останется поставить декоративную крышку на двигатель.
Спустя несколько дней на Audi привезли запчасти. Как я уже сказал, что с запчастями были некие проблемы, потому что если брать... В общем, доставка будет быстрее, то запчасти будут дороже. Пришлось немножко подождать. Подождали около недели. Все было согласовано с владельцами. Привезли новые пружины. Мы их установили. Теперь в задней подвеске пропадут все стуки и посторонние шумы. Ну и, естественно, автомобиль не будет таким просевшим, как он был. В общем, ставим Audi на колеса и отпускаем. Тут смотрю вот эти вот так называемые стоечки стабилизатора. Ну, понятно, это не стойки стабилизатора, это датчики положения кузова. Видите, шарниры разбиты. Они слетают отсюда, что один, что второй. Кто-то это все дело доработал с помощью пластиковых стяжек. По идее, можно заказать отдельно вот эти вот тяги и заменить. Ну, кто-то вышел вот таким способом. Попросту применил пластиковые стяжки. Хотя, видите, эта стоечка уже сломана. Вот здесь уже кусочек. Эта головка скоро отвалится. Ну да ладно. Мы свою миссию выполнили. Сделали подвеску.